Три человека пострадали в результате взрыва бытового газа в 16-квартирном жилом доме в Феодосии. Эпицентр находился в одной из квартир второго этажа. Взрывной волной разрушены стены и перекрытия на площади в 100 квадратных метров. Все пострадавшие жители этого дома. Они в больнице с травмами средней степени тяжести. Обстоятельства происшествия выясняются. Взрив газа в Луганській погиб один чоловік. Трагедія произошла на дев'ятому этаже многоквартирного дома. МЧС і прокуратура проводять розслідування. Около 80 жильцов пострадавших квартир временно відсілили. У Дніпропетровську стався вибух побутового газу. Зруйновано багатоповерховий житловий будинок. Погода цього дня видалася похмура, хоч з під ковдри не велась. Дощило із самого ранку. Але звістка, що надійшла до оперативного відділу МНС, миттєво розігнала дрімоту. Пам'ятаєте ці жахливі повідомлення? Напевне, так, адже забути подібне важко. Ось вони, наслідки урбанізації та часом нашої власної необачності. У сьогоднішній передачі ми поговоримо про попередження так званих побутових небезпек, серед яких на першому місці стоїть саме поводження з газом. Це важливо, не перемикайтесь. Згідно з даними електронної енциклопедії, побутовий газ це саме той газ, що використовується в домівках для опалювання та приготування їжі. Його основну частину до 98% складає вуглеводень метан, газ без кольору та запаху. Він є легшим за повітря майже в два рази, тому при витоку не збирається внизу, а підіймається догори. Вибухонебезпечні концентрації суміші природного газу та повітря утворюються в коридорі від 5 до 15%. Для полегшення контролю щодо можливих витоків газу в нього додають так звані одоранти речовини, які мають різкий неприємний запах. Однак, на жаль, це не гарантує 100% захисту від біди, іноді через те, що за різних причин люди помічають подібні сигнали надто пізно. А іноді через злочинне нехтування базовими правилами безпеки експлуатації газового обладнання з боку власників квартир. Досі експерта Віталій Дехтяренко, головний інженер Публічного акціонерного товариства по газопостачанню та газифікації Донецькоблгаз. Досвід роботи в сфері газового господарства та газової безпеки понад 20 років. Сьогодні проблема травматизму. Использование газа в быту достаточно актуально. Вот за последние три года на Украине фиксируется ну, более 100 несчастных случаев при использовании газа в быту ежегодно, вот, при которых получают травмы различной степени тяжести больше 200 человек. В том числе около 80 человек получают смертельные травмы, несовместимые с жизнью. На автошляхах с гине значно больше людей. Можливо, скаже хтось. Так, звісно. Тим прикріше, що скрізь трапляються трагедії, які можна було б попередити. Часто ми самі створюємо собі війну в мирний час і жахаємося від її наслідків. Вистати. Здарова! Как свидетельствует анализ травматизма, который постоянно проводится государственной службой горного надзора и промышленной безопасности, то основной причиной травматизма при использовании газа является прежде всего невыполнение требований безопасности и правил пользования приборами со стороны именно абонентов. В частности, это, ну скажем так, невыполнение правил эксплуатации приборов. То есть приборы эксплуатируются закрытыми форточками. При этом не контролируется техническое состояние систем дымоотведения и вентиляции. Перед использованием газовых приборов с отводом продуктов сгорания в дымоходы не контролируется наличие тяги в дымовом канале, вентиляционном канале, что в конечном итоге может привести к появлению угарного газа в помещении и к отравлению, ну и как часто это бывает, именно с летальным исходом. Также вот на сегодня очень распространенным является нарушение, связанное с самовольной реконструкцией системы газоснабжения и самовольной заменой приборов. Имеется в виду следующее. Абоненты, не прибегая к услугам специализированных организаций, самовольно проводят замену газового оборудования. Только в зоне обслуживания нашего предприятия в течение 2013 года было зафиксировано больше... 10 таких случаев. В результате самовольной замены газовой колонки, вот как она в простонародье называется, значит, мы имели вот в этом году отключение от газоснабжения. Ну вот, от одной квартиры до всего многоэтажного дома. Так как при неправильном подсоединении этого газового прибора вода попадает в газопровод и, вот, скажем так, прекращается подача газа. Но это вот один фактор. К счастью, к счастью, для нас не произошло более трагических событий. Вот когда при подсоединении прибора к газопроводу теми лицами, которые не имеют достаточного опыта и вообще не имеют права выполнять эти работы, не обеспечивается герметизация, то есть возможно образование утечки газа. От іменно в поміщення та це може привести к воспламінню, а ну, вибуху і пожару. Сьогодні власники квартир у багатоповерхівках скрізь зроблять сучасні ремонти. Зазвичай звертаються до послуг робочих. Оголошення на кшталт ремонт недорого наразі можна побачити чи не на кожному стовпі. Причому, як правило, єдиним сертифікатом якості здійснюваних робіт слугують рекомендації знайомих, які вже мали справу з майстрами. Тім, часто громадяни обходяться і без рекомендацій, надто переконливо розповідають про свої вміння автори вуличних оголошень, звично запевняючи в оптимальному співвідношенні ціни та якості. А потім відбувається те, що відбувається. І добре, якщо єдиним наслідком таких горе ремонтів виявляється втрата грошей на усунення недоліків. Заради справедливості додамо до цього те, що часом і самі власники житла йдуть на порушення, наприклад, приймаючи рішення про самовільне перепланування квартири на підставі одних лише естетичних міркувань на шкоду безпеці не тільки особистій, але й сусідській. Стремлення, скажімо так. абонентам, жителям обеспечить комфортные условия проживания, но достаточно понятно и как бы реально и объективно. Но дело в том, что при выполнении работ по ремонту своего жилища, значит, нередко мы сталкиваемся с проблемой, когда вот ремонтные работы, в том числе и перепланировки, приводят повышению опасности возникновения несчастных случаев при использовании газа в быту, как для самого потребителя, так и для людей, которые его окружают. Имеется в виду соседи по квартире, под дому там и так далее. Значит, но ну, прежде всего любая перепланировка помещения должна производиться на основании разработанных проектов. Проекты должны быть разработаны в специализированной организации. Перенос или демонтаж, или наоборот возведение каких-то перегородок, стен, ограждающих конструкций, оно негативно отражается не только на строительных элементах вот самого здания, то есть перераспределяются нагрузки несущих, ограждающих конструкций, но также и негативно влияет вот на работу газового оборудования, так как нарушается обмен и в случае возникновения аварийной ситуации существующая система э, вентиляции не сможет обеспечить достаточного воздухообмена для удаления или газа из помещения, или вот продуктов горения. Это первое. Второе. Значит, очень часто при выполнении ремонтов квартир газовики э, сталкиваются со случаями самовольной реконструкции внутренних газопроводов и переносе газовых приборов. Вот. Очень чистый случаи, когда при ремонте квартиры газопроводы вот, люди скрывают под гипсокартоном, то есть нет визуального доступа для обслуживания газопровода. Да, допускается прокладка газопровода в специальных нишах, которые могут закрываться съемными панелями с вентиляционными отверстиями. Но однозначно все это можно делать только на основании выполненных проектов и силами специализированной организации. Ни в коем случае вот нельзя абонентам заниматься этим самостоятельно и привлекать к этому виду работ, ну, скажем, тех же строителей, которые выполняют ремонтные работы. Бывают такие случаи, когда газопроводы прямо вот скрыты под кафельной плиткой, то есть вообще находятся в стене. Бывают такие случаи, когда для газопровода при, применяются полиэтиленовые трубы, вот из которых монтируются системы водоснабжения и теплоснабжения. Это крайне недопустимо. И Такая перепланировка в конечном итоге может привести к очень трагическим последствиям. Также одним немаловажным фактором, который вот возникает при выполнении ремонтных работ в квартире, это является нарушение системы вентиляции и дымоотведения. И возможно появление угарного газа в помещении. Поэтому хотелось бы предостеречь. Всіх наших абонентів а не допустимості самостоятельного виконання роботи по реконструкції систем газоснабження собственними силами. Отже, мешкання в багатоквартирних будинках це з одного боку дуже зручно, а з іншого завжди існує ризик отримання неприємностей чи навіть небезпек з боку власних сусідів від банального затоплення до пожеж або вибухів газу. Єдине, що за таких умов можливо і необхідно для кожного мешканця – це пильнувати за власним обладнанням і за ситуацією в під'їзді та будинку на предмет тих чи інших форс-мажорів. Для того, щоб потребитель був уверен в тому, що використовуємо їм обладнання знаходиться в технічно справному стані, для цього йому необхідно, прежде всього, обезпечити у себя, скажем так, на квартире проведение планового технического обслуживания внутридомового газового оборудования работниками газового хозяйства. Эти требования прописаны в договоре поставки природного газа и как бы на сегодня являются основными. При Возникновение каких-то сомнений и подозрений со стороны абонента в некорректной или в ненормальной работе газового оборудования, как то некачественное горение, как то вот появление запаха газа, необходимо сразу же незамедлительно обратиться в аварийно-диспетчерскую службу газового хозяйства по телефону 104. Значит, газовики в ближайшее время выйдут вот именно, на объект к заявителю и устранят возможные неисправности, неполадки, если они не имеются. Ни в коем случае не надо и категорически запрещено производить ремонт оборудования собственными силами. Подии того ранку отбились у памяти Олены очень хорошо. Ставши до приготування їжі, жінка помітила, що газ на плиті горить надто сильно, вириваючись справжнім полум'ям. Вона звернула на це увагу свого чоловіка Олександра, і разом подружжя вирішило, що із плитою якісь негаразди. Олександра перекрив газ у квартирі. Але майже тієї ж миті до вікна постукав Олександр Васькевич, сусід та друг сім'ї. Жена кричить, Саша там Саша підійшов. Я через окно, Саня, что случилось? Он говорит, у нас запах большой в подъезде. Ну, я выбежал. Подбежали мы к крану большому, который в предбаннике там при входе. Вот. Я рукой так к нему дотронулся. Не дотронулся, а сверху на вентиль руку положил. Давление очень сильное было, потому что оно пробивало сквозь вентиль его. И по руке прям било. Вот. И тогда мы стоим, Саня, что делать? Давай перекрывать вот эти хотя бы стоячные краны. Вот. Мы перекрыли эти краны. И, ну а тут уже я побежал за своей семьей, он побежал наверх. По пути тоже кому-то забегал, забегал, там предупреждал, что надо выходить. Последовательность действий при, ну скажем так, обнаружении в квартире, в квартире абонента запаха газа. Но прежде всего прекратить пользование газовыми приборами. Перекрыть краны на газовых приборах и на опусках газовым прибором. Обеспечить вентиляцию помещения, то есть открыть для проветривания форточки, окна, что возможно, чтобы уменьшить концентрацию.